Здравствуйте, мои зрители! Уже всех с наступившим Новым годом! Я вышла на улицу в этот морозный день. Иду в гости к своим сватам. Ну, заодно, думаю, покажу вам улочки, по которым я прохожу. Вот, смотрите. Кругом зима, снежные шапки. И стоит даже елочка среди леса, наряженная. Потому что там вверху сопки. А здесь просто такой хрущевская пятиэтажка. Дом. Снег скрипит. На улице 20 градусов мороза. Никак не чувствуется. Сейчас 15 часов дня, полярная ночь уже уходит от нас. 11 января мы уже будем встречать солнце. Наш город расположен на сопочках, поэтому я поднимаюсь вверх. Между жилыми домами зона гаражей. Потом лестница и опять жилой массив. Вот этой дорогой живописной я ходила в школу на улице Павлика Морозова. Ну, а мы пойдем сюда вверх. На лестницу чудесницу. Какой же Мурманск без лестниц? Наш город – это город лестниц. Смотрите, как красиво. Все почищено. Шторники работали хорошо. Вот нам туда вверх. Сказка. Сказка рядом. Вся красота вокруг нас. Только оглянись и посмотри. Вот я преодолела эту лестницу. Я уже вверху. Вот тоже тут жилой массив из таких вот старых пятиэтажных домов. Улица называется Гагарина. А дальше улица Светлого. Или Свердлова, кто как говорит. Тут ничего примечательного. Просто пятиэтажки. Вот видно, вот этот дом отремонтирован. Покрашен нежно-голубой краской, что очень даже приятно. Вот здесь я немножечко свернула, чтобы показать в школе, где я училась. Это школа номер 26 Павлика Морозова. Ну, а мне надо идти вот дальше, туда вглубь жилых домов. Здесь находится детский дом, где детки без родителей проживают. Раньше был ход прямо через это учреждение, но сейчас закрыто. Поэтому мне придется идти назад. Там елочку кто-то поставил. Здесь несколько улиц на этой горе.
была Гагарина, сейчас Павлика Морозова, корпус 5. На этой же улице находится школа 26. Квартал такой тихий. Это первые пятиэтажные дома в городе Мурманске. Они все еще кирпичные, построены в 60-е годы. Здесь много моих одноклассников проживало. Ну, сейчас из Мурманска много уезжают. Население идет на убыль. Ну, я сделала такую петлю, поскольку там прохода не было. Я опять поднимаюсь в обратном направлении вверх. И получится светло. Такие горки-пригорки. Вот опять зона гаражей. И моя цель — вот этот серый дом впереди. Вот такой большой светлый двор прямо у лесной зоны. Здесь вот сопочка вся в деревьях. Дикая природа. Иди гуляй. Вот он, глубинка Мурманска. Такие сугробы у подъезда. Лес кругом. Это только еще начало зимы, такие уже сугробы. Вот цели. Ну все, я пришла к своим дорогим сватам. У них тут стол накрыт, елочка, все так уютно. Так что мы сейчас посидим, попразднуем. Пройдемся по квартире. Посмотрим, какие тут рыбки живут. Такие тут рыбки плавают красивые. Люстра красивая. Открыла грибочки. Ага. Ну, а мурманские. Везде елочки с мандаринами. Мурманские мы будем. Привет. Ну вот, вот меня уже усадили сваты за стол. Сваты. Так что всех с наступившим Новым годом. Всем приветик. Желаем всем всего хорошего. Все. Я должна что-то сказать, да? А я не знаю, можно что-то и сказать. Всем привет, всем новогоднего настроения. Главное здоровье, счастья. Аннушка моя родная, бабушка передала твой подарок. Где, куда он делся? Ну, там я поставил его. Да, почтальон Печкин принес. Да, смотри. Бабушка бабушке вручила. Да. А мы будем праздновать встречу Нового года. Всем моим зрителям большой привет. Вот у нас семейный просмотр «Один дома». Очень хороший рождественский фильм. Сегодня я ее не увижу. Но пообещай, что я еще встречусь с ней когда-нибудь. Ну хотя бы раз. И только на пару минут. Мам, прости меня. И ты прости. С Рождеством, мам.
Обнимаю, дорогой. Спасибо. Идем. Как ты узнала, что я здесь? Я знаю, что ты любишь его.